позвонить 232 15 59. Куда, Ну блядь? и у нас сейчас на связи наш американский корреспондент. Елена, мы вас приветствуем. Здравствуйте. Чашкой, ты наливаешь воду в бутылку, она становится бутылкой. Ты наливаешь воду в чайник, она становится чайником, она становится кувшинки. Будь водой, друг мой. Вы бы видели, как раньше вел себя на гастролях. Ох ты. Что? Ну чё, будешь в телефон залипай. Блять!
возраста, он вполне может каким-то образом так, знаете, присоседиться к кому-либо, если кто-то из взрослых. Sorry? Implantable. Sure. What do you think? I mean, right now, of course, it's a medical device. Yeah. It's ramping up. Yeah. But Well, we looked is at a there little gonna bit be at extreme ingestibles. What? We looked at ingestibles. Right. A little bit different than implantables. Right.我的行车记录器好恐怖哦！ Мама, почему никто не едет? Блядь! Попали нахуй все-таки, сука! Господи! О, господи, что они натворили, блядь! Завохудел Махмудов. Перед вами стоял в очереди. Вот такой белый, такой, да, такой некрасивый. Смотри. Есть. Ух ты, блин! Остановись, блядь, чего нет? Запомни номер, запомни. Проехали Москву. Как, Андрей? Потом будет Москву. Смотри, мы проехали нормально, теперь сюда, смотри. Да? Чё это он? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.